Alors Jésus a dit, quand vous serez devant un tribunal, ne cherchez pas ce que vous aurez à dire, l'Esprit Saint vous le donnera à ce moment-là. Иисус сказал, что когда вы будете перед трибуналом, перед судом, то не думайте, что вам нужно будет говорить. Вместо вас будет говорить Дух Святой. Mais le problème, c'est que vous n'êtes pas un tribunal. Проблема в том, что вы не трибунал. Et vous êtes des amis. Вы друзья, братья и сестры. Alors il faut tout de même prier que le Seigneur m'inspire les réponses. И поэтому будем молиться, чтобы Господь меня вдохновил, чтобы хорошо вам ответить. Alors, on commence. Oui? Хорошо, мы начнем. У нас сформировалось 15 вопросов. Если какие-то вопросы возникнут еще в процессе, вы можете задавать их с места сразу, как какое-нибудь дополнение или еще что-нибудь. Вот. Если кто-то захочет сказать, вот я прочитаю вопрос, и кто-то скажет, что это мой вопрос, будет приятно, конечно, увидеть автора вопроса, если кто-то не постесняется. Хотя я бы сказал, вполне приличные вопросы. И первый вопрос, кто такой Бог? La première question, qui est le Dieu? C'est quoi? Qui est Dieu? Qui est Dieu? Je pense que pour vous, comment vous comprenez qui est Dieu? Eh bien, Dieu, c'est ce mystère Бог — это тайна. Du Père, du Fils et de l'Esprit Saint. Тайна Отца, Сына и Святого Духа. La première communauté, la première famille. Первая община, первая семья. Où il y a tellement d'amour entre eux. И там такое огромное количество любви между ними. Qu'ils ont le besoin de partager cet amour. И им нужно делиться вот этой вот любовью. Et de nous associer à leur vie la plus intime. И Он нас допустил, Бог, к Его жизни, вот наиболее интимной, внутренней жизни Святой Троицы. C'est pour ça que ma prière est toujours trinitaire. И поэтому моя молитва, она всегда тринитарная, то есть она всегда к Святой Троице обращена. Au Saint-Esprit, ou à Jésus, ou à son Père. Я молюсь или Святому Духу, или Иисусу, или Отцу. Ça met une grande variété dans la prière. И это всегда позволяет, чтобы была молитва очень разная. Voilà, donc c'est ces trois personnes qui ne sont qu'un, tellement il y a d'amour entre eux. Так что это три лица, три ипостаси, и между ними огромная любовь. Alors, deuxième question. Oui. Si... Ага. Question. Tout de suite. Comment nous pouvons aimer Dieu? Comment nous pouvons aimer Dieu? Je pense que c'est d'abord un cadeau de Dieu lui-même qui nous fait le cadeau de l'aimer. Я думаю, что это в первую очередь подарок, дар Бога самого, который позволяет, дает возможность нам Его любить. Et je l'aime. Я Его люблю. D'abord en direct, pour lui directement. Прямо для Него прямо. Surtout Jésus dans son évangile. В первую очередь, конечно же, Иисуса и Его Евангелие, потому что через Него Бог нам явился. Et puis je l'aime en aimant ceux qu'il me donne d'aimer, ceux qu'il me confie, ceux que А потом я Его люблю через тех людей, которых Он мне дает на моем пути, через тех, кого я встречаю. Voilà. То есть сначала я люблю напрямую Иисуса, потому что мы знаем Его в лицо, а потом у меня есть возможность любить Его через то, что я люблю тех, кого Он ставит на моем пути. Des parents en couple, ils aiment le Seigneur en s'aimant l'un l'autre. Например, супруги в супружеской паре, они любят Бога через то, что они любят друг друга. То есть чем больше я люблю свою жену, тем больше, получается, я люблю Бога. Vertical et horizontal. Нельзя разделять измерение горизонтальное и вертикальное. Sinon, on est déséquilibré. Если нет, то мы будем такие расшатанные. Mais plus j'aime le Seigneur, plus je suis poussé à aimer ceux qu'il me donne d'aimer. То есть, чем больше я люблю Бога, тем больше мне хочется любить тех людей, с которыми Он меня сводит, тех людей, которых Он мне дает. Et vice versa. То есть и наоборот, да, то есть это невозможно отделить одно от другого.
Bon. Pourquoi il faut que soit une religion si le Dieu est amour? Pourquoi nous avons besoin de culte, de religion, Ah oui, si Dieu c'est amour? c'est une très bonne question. Очень хороший вопрос. Я приведу. Зачем нужна религия, если Бог есть любовь? Mais justement, la religion, c'est justement la forme que prend notre amour. Значит, религия – это форма, которую принимает наша любовь. То есть наша любовь выражается в какой-то определенной форме. Quand on est plusieurs personnes à aimer une personne, Когда мы должны полюбить много людей, ça met déjà des liens entre ces personnes между этими людьми неизбежно возникают какие-то связи. qui sont orientées vers Dieu ensemble. При том, что все эти люди ориентированы к Богу все вместе. Et donc l'Église, c'est le peuple de ceux qui aiment. И таким образом церковь – это общество, супольность тех, которые любят, Qui aiment le Père en Jésus, avec Jésus. те, которые любят Отца через Иисуса. Et puis quand on aime, on a besoin aussi de rites qui signifient notre amour. И ведь когда мы любим, нам нужно каким-то образом выражать нашу любовь. Да? То есть и поэтому нужен какие-то знаки, какой-то ритуал, чтобы эта любовь была понятна. Parce qu'on a un corps, on n'est pas des anges. Ведь у нас есть тело, мы ведь не ангелы, то есть нужно какое-то внешнее проявление вот этой нашей любви. Et donc on a ce besoin aussi de manifester Поэтому обязательно нужно каким-то образом проявлять вот эту вот notre любовь. amour, notre louange du Seigneur Нашу любовь, наше прославление Господа à travers la liturgie, à travers через les литургию, chants. через песни. Je pense que la religion, c'est un fruit de l'amour. Я думаю, что религия в конечном счете это результат любви. Et qu'on peut très difficilement vivre sans religion. На самом деле очень сложно жить без религии. Même ceux qui se disent athées, Даже те, которые говорят, что я атеист, c'est pas des vrais athées. они на самом деле не атеисты. C'est des gens qui cherchent peut-être, Они, скорее всего, они ищут, mais ils disent qu'ils sont athées parce qu'ils se font une caricature de Dieu. но они говорят, я атеист. Почему? Потому что они сделали из Бога карикатуру. Évidemment, si Dieu serait un hyper Hitler ou Staline, Если Бог был бы каким-то гиперсталином или Гитлером, каким-то диктатором, alors moi aussi je suis athée de ce тогда я Dieu. тоже был бы атеистом. Je ne veux pas d'un Dieu comme ça. Я не хочу такого Бога. Et souvent les athées, ceux qui se disent athées, Очень часто те люди, которые себя называют атеистами, c'est à cause de fausses images de Dieu. это происходит из-за фальшивого образа Бога. Et donc quand nous évangélisons, nous devons casser ces caricatures de Dieu. И поэтому, когда мы евангелизируем, наша первая задача – это вот разбить вот эти вот карикатуры, которые люди создают о Боге. Dieu n'est pas un tyran cruel, Бог – это не какой-то жестокий тиран, un papa plein de tendresse. это папа, который полон нежности. Voilà. Alors du coup, les athées se mettent à croire. И поэтому, как только атеист в состоянии поверить в это, что Бог мягок и нежен, ситуация меняется. Ça va comme ça. Если есть какие-то еще дополнения к этому вопросу, то вы сразу... S'ils ne sont pas d'accord sur une réponse, ils peuvent le dire. Если вы недовольны этим ответом, вы можете сразу же, как-то, то есть не стесняйтесь сразу же как-то свои какие-то дополнения или вопросы еще дополнительно Si поставить. vous avez aussi les bonnes réponses à ces questions, il faut dire. Может быть, у вас есть какие-то хорошие ответы на этот вопрос, и кто-нибудь из вас может заполнить. Отец Даниэль ждет живого отклика, да, то есть вы просто как школьники сидите и слушаете, да, то есть, мы немножечко облегчили жизнь, да, что выписали ваши вопросы, но он все ждет, когда же вы его будете дергать. Вот, дергайте это смелее, да, пожалуйста. Voilà.
une autre bonne Васильович, réponse. молодці. І виникло таке питання. Ці чоловік іншої віри, наприклад, мусульманин, буддист, може бути святим. Nous avons eu une discussion entre jeunes. Une question est apparue. Est-ce que quelqu'un d'autre foi, alors bouddhiste ou musulman, est-ce qu'il peut devenir saint dans son religion? Ah, c'est une très importante question. Очень важный вопрос. Il y a une foule immense de personnes Есть огромное количество людей, qui n'ont jamais eu l'occasion de rencontrer Jésus, у которых никогда не было возможности встретиться с Иисусом. ils n'ont jamais rencontré des chrétiens, des baptisés. Не было возможности встретиться с христианином, с крещенным человеком. Voilà. Et ils ont une religion. У них есть своя религия. Quelquefois, ce n'est pas uniquement une religion, comme l'islam, c'est beaucoup plus qu'une religion. Но иногда это больше, чем религия, потому что, например, ислам – это не только религия, ислам – это и система политическая, экономическая. Et le Seigneur va nous juger sur si nous avons été fidèles à notre conscience, si nous avons fait ce que nous pensons vraiment, ce qui est bien. И Господь будет нас судить по тому, как мы следовали нашей совести, то есть то, насколько мы следовали вот этому внутреннему голосу, который в нас. Mais on pense qu'à l'heure de la mort, il y a comme il y a une apparition de Jésus qui se révèle à tout être humain et qui propose, qui invite à l'aimer et entrer dans son royaume. Tu vois? Alors, celui qui toute sa vie a essayé de faire le bien, suivant toutes les lumières qu'il reçoit intérieurement. Но я думаю, что в момент смерти нам явится Иисус, который является одним для всего мира. И поэтому те люди, которые в жизни старались делать добро и творить добро, Il va être ébloui par Jésus. он просто будет в восторге от Иисуса. То есть он будет им как бы восхищен от его созерцания. Il va comprendre que c'est Jésus qu'il cherchait sans le savoir. Он поймет в момент смерти, что это именно Иисуса он искал всю жизнь, не зная его, кого он ищет. Mais ce sera beaucoup plus difficile pour celui qui toute sa vie a agi contre sa conscience. Il fait le mal alors que sa conscience lui dit que c'est mal, et il le fait. Но в этом случае намного сложнее будет тому человеку, который в жизни поступал против своей совести. То есть он понимал, что он делает плохо, но тем не менее все равно поступал так. То есть его совесть его мучила. Vous avez des non-chrétiens qui sont quelquefois des modèles de bonté, de charité, de dévouement. Есть хорошие христиане, которые являются для нас таким образцом доброты, милости. On a un exemple, par exemple, en Inde, avec celui qu'on appelle Mahatma Gandhi. Ну, мы знаем такие вот примеры, например, Махатма Ганди. C'est un homme qui était émerveillé par Jésus. Это человек, который был в восторге от Иисуса. Il lisait il chantait les béatitudes tous les jours. Каждый день он читал и пел благословенство из Нагорной проповеди. Il cherchait à vivre vraiment l'évangile. Он на самом деле старался жить Евангелием. Dans la non-violence, то есть чтобы не было насилия, чтобы на самом деле всех любить. dans le respect, l'amour уважая любовь, des animaux, de la création. Любовь к творению, к животным. Et pourquoi est-ce qu'il n'est jamais devenu chrétien? А почему же Махатма Ганди не стал христианином? Parce qu'il était choqué par des mauvais chrétiens. Потому что он был шокирован плохими христианами, Qui ne vivaient pas l'évangile de Jésus. Которые не хотели жить Евангелием Иисуса. Et qui comme défiguraient le visage de Jésus. И они вот как будто исказили лицо Иисуса. Par nos mauvais exemples. Через плохие примеры. Il avait vu ça en Afrique du Sud. Gandhi était d'abord en Afrique du Sud. Махатма Ганди был вначале в Южной Африке. Et donc il a été très choqué. Он очень шокирован был par des mauvais chrétiens. Плохими христианами. Mais il a vécu vraiment l'évangile
commence ça. Но он, тем не менее, он жил своей жизнью Евангелием, не становясь христианином. Il a réussi à obtenir l'indépendance de l'Inde par Ему rapport удалось получить, например, независимость для Индии sans aucune violence. Sans без aucune насилия, guerre. без революции, без войны. C'est très beau, c'est un exemple. Это на самом деле очень хороший пример. Voilà, tout à fait. Вот ответ. То есть могут, ну фактически ответ позитивный, да, то есть могут. Чем могут быть проявления нашей любви, скажем так, знать, что в нашей голове. Ага. Знать, что мы любим. Pourquoi Dieu veut voir notre amour, alors expression de notre amour, pourquoi il veut voir, parce que normalement il sait que nous le aimons, il sait tout. Pourquoi il a besoin de voir expression de notre amour? Jak Tobie zawód, jak Tobie zawód. Jak Tobie zawód. Sacha. Alors, Sacha, eh bien, je pense que ça fait partie de, je dirais, l'humanité de Dieu. Comme Dieu s'est fait homme, il est devenu l'un de nous. После того, как Бог стал, он говорит, я считаю, что это происходит из того, что Бог стал человеком. После того, как Он воплотился, Et tous, quand nous aimons, nous avons besoin de voir que notre amour est réciproque. On répond à son amour par и notre Он, как amour. тот, который стал человеком, Он, естественно, как любой человек, ищет взаимности. Et donc, je vais poser des actes d'amour, des actes où je mets tout mon cœur dedans. И поэтому Он ждет как бы отзыва, да, то есть Он ждет того, что раз мы Его любим, то как-то мы вот свою взаимность должны Ему показывать. Parce que l'amour est la seule chose qui va passer la douane pour rentrer au ciel. Любовь – это единственное то, что должно пройти через таможню, чтобы войти в небо. L'amour, c'est quelque chose d'éternel, immortel. Потому что любовь – это как раз то, что вечное, Et несмертельное. donc tout le reste, il faut le laisser à la mort, То есть в момент смерти мы покинем все, кроме любви. tout ce qu'on possède, Все, что мы имеем, мы оставим. notre maison, peut-être notre épouse. On meurt Мы de покинем famille. свой дом, своих детей, свою жену, то есть останется. Mais l'amour demeure. Но любовь останется. Et donc l'amour, ça éternise, ça rend éternel toutes les petites choses que je fais. И поэтому любовь делает вечными все те вещи, которые, все то, что я делаю. Et tu essaies d'imbiber d'amour И, если- tous les petits gestes et tout и ce поэтому ты стараешься как бы обернуть в любовь все маленькие вещи. Все, что ты делаешь, ты стараешься обернуть в любовь. Voilà, quand tu prépares le repas, la cuisine, Например, когда ты готовишь на кухне, quand tu nettoies ta maison, когда ты убираешь в доме, cultives tes fleurs, когда ты работаешь в огороде, tu mets de l'amour dedans ты туда добавляешь любовь, et du coup, tu éternises ta vie и ты сразу делаешь свою жизнь вечной. et tu retrouves tout cet amour au ciel. И ты все это найдешь в небе. То есть потому что ты это обернула все в любовь, и получится, что ты это потом все вернешь, получишь обратно в небе. Говорит, классная идея. Encore une question. Даша. Даша. Вопрос, вы сказали, что не всем нам посчастливится, всем, в принципе, людям встретить христианина, да? То есть мы вот практикующие католики, и я вижу, смотрите, вот если мы встретим, будем среди неверующих людей, как мы должны вести с ними? Что мы должны или что мы можем сделать? Как мы должны себя вести с людьми, которые еще не узнали Бога? Nous, comme les chrétiens pratiquants, comme les chrétiens actifs, quand nous nous rencontrons avec les gens qui ne croient pas, ce que nous devons faire pour les premières choses, comment nous devons nous comporter avec les non-croyants. Alors, ça dépend de chaque personne. Это очень зависит от конкретно взятого человека. Il y a des personnes avec qui tu sens que tu peux directement poser la question. Est-ce que tu connais le Seigneur Jésus? Est-ce que tu as entendu parler Есть de lui? ситуации, есть люди, когда ты можешь человеку задать прямой вопрос. Знаешь ты что-нибудь об Иисусе или нет? Moi, j'aimerais te partager.
J'aimerais te partager mon bonheur Я хочу с тобой поделиться своим счастьем. de vivre avec Jésus. Я хочу поделиться с тобой счастьем, что я живу вместе с Иисусом. Voilà, comme un jeune fiancé éprouve le besoin de parler de sa fiancée. Voilà. Например, как молодая девушка, невеста, вот, она со всеми хочет поговорить про своего жениха, про своего возлюбленного. Она со всеми хочет как бы поделиться, что вот у меня есть классный жених. Mais tout dépend de la manière aussi dont on. Но это также зависит от манеры, да, то есть от как подавать это. Il faut qu'il y ait une grande simplicité. На самом деле нужно подходить к этому вопросу с огромной простотой. Et que la personne sente qu'on pose cette question par amour, justement. И если человек чувствует, что этот вопрос ему ставится с любовью, C'est pas agressif. без агрессии, Si tu crois pas, tu iras en enfer. например, там, если ты не станешь христианином, ты пойдешь в ад с раздражением. Oui, partager un bonheur. И просто с человеком поделиться счастьем, и этого достаточно. Oui, c'est ça. Oui. Да, это в первую очередь. Хорошо. Можем идти дальше или еще тут на таких глубоких вопросах Marie-Claude, останемся? n'hésite pas à intervenir pour améliorer les... Он зовет Мари Клод, чтобы, если что, она что-нибудь добавляла. Alors, Alors, так, je vais imprimer ce que nous avons déjà. Да? Voilà. c'est un examen. Это экзамен. Прям экзамен на мою веру. Я задам простой вопрос, чтобы немножечко так. Как вам нравится в Беларуси? Нравится ли вам наша страна? Comment vous trouvez Biélorussie? Est-ce que vous aimez notre pays? Ah, je suis tombé amoureux de la Biélorussie. Я влюбился в Беларусь. D'abord de la beauté des paysages, В первую очередь красота пейзажа. les lacs, les forêts, Все эти леса и озера. et surtout venant de France, Особенно приезжая из Франции, on sent un pays très très pacifique, une grande paix, une grande douceur. то есть, значит, France et Pacifique, oui? Non, quand Ici. tu viens de France, tu es frappé par ce climat Oui, je comprends. de grande paix. В первую очередь, что замечаешь, приезжая из шумной такой суетливой Франции, это вот эта вот такая обстановка тишины, спокойствия, какого-то вот такого умиротворения. Et puis on sent tout de suite une jeunesse, des jeunes А тут оба сразу какие-то молодые шевелятся, qui ne sont pas abîmés par toutes sortes de virus, которые еще не заражены вирусом d'immoralité. и неморальности, разврата. On sent une bonne santé humaine. Я чувствую здесь хорошее человеческое здоровье, то есть, ну, если так можно перевести, да, то есть людей со здравым смыслом. Vous avez encore beaucoup de bon sens humain. У вас я чувствую еще много здравого смысла. Beaucoup de Français, je pense, aimeraient venir vivre ici Я думаю, что многие бы французы захотели сюда приехать жить, pour être dans un pays calme. et чтобы быть в стране спокойной и умиротворенной. Vous savez, en France, nous avons beaucoup de violence, d'attentats, de... Потому что во Франции у нас сейчас очень много насилия, каких-то, в общем, проблем в обществе. Beaucoup de gens ont peur, Многие люди очень боятся сейчас у нас dans во la Франции. peur. Вот. Боятся всего на свете, но вот чувство страха оно не проходит. Et ici, c'est un repos. А здесь это просто отдых для души. Donc, soyez heureux de vivre en Biélorussie. Так что радуйтесь тому, что вы живете в Беларуси. Oui. Vous ne mourrez pas de faim comme dans beaucoup de pays d'Afrique. Вы не умираете от голода, как это во многих странах Африки. Vous avez une bonne terre У вас классная земля, хорошая земля, féconde. плодная земля. Ce n'est pas le désert. Это не пустыня. Vous n'avez pas d'éruption volcanique, У вас не извергаются вулканы, de tsunami. у вас нету цунами. Et le Seigneur vous épargne tellement de catastrophes У naturelles. вас нету стольких катастроф натуральных, которые везде по миру происходят. Vous devez beaucoup remercier Jésus de vivre en Biélorussie. Так что на самом деле вам есть за что благодарить Господа Бога за то, что вы живете в Беларуси. Très grande grâce. В самом деле классное место.
Очень так, знаете, вдохновляет. Знаете, отец Даниэль был, если я не ошибаюсь, в 46 странах посетил, и поэтому ему есть с чем сравнить. Знаете, мы-то не были, нам все кажется, что где-то лучше. Как любить Беларусь нашу милую, треба в разных краях побывать. Вопрос посложнее. Как вы говорили, женщину дополняет мужчина, а мужчину женщина. А кто дополняет священника? Ну, именно ксенза, не женатого. Alors, quand vous avez dit, c'est homme qui est complémentaire pour la femme. Et femme, c'est ce qui est complémentaire pour l'homme. Alors, pour le prêtre célibataire, c'est qui est complémentaire? Très bonne question. Очень хороший вопрос. D'abord, le prêtre que Jésus a associé à son propre célibat, au célibat de Jésus, Священник, которого Иисус подключил к своему собственному целибату Иисуса, неженатости Иисуса, n'empêche pas le prêtre de vivre tout le temps avec des femmes dans sa paroisse. не мешает тому, чтобы священник участвовал в жизни, потому что в парафии его окружают как раз в основном женщины. Il y a beaucoup de femmes dans l'église. Потому что мы знаем, что у нас костел женско-католицкий, вот, и поэтому женщин выше крыши. Et donc se vit aussi déjà là cette complémentarité. И уже таким образом он может дополняться, да, через женщин. Je vois à Jeunesse Lumière, c'est garçons et filles ensemble, donc se vit cette complémentarité, les races spécifiques de chacun. Я вижу это очень отчетливо в нашей общине, Jeunesse Lumière, что, мальчики, у них приблизительно поровну, парней и девушек живут в общине. Я очень хорошо вижу, что они очень хорошо взаимодополняются. То есть не обязательно для этого иметь какие-то интимные отношения. Et c'est aussi auprès de voir comment développer dans l'Église. И поэтому священник, он как раз очень хорошо может развиваться в церкви. Les races propres de la femme. И, соответственно, он может развивать и благодати, которые даются женщине. Par exemple, il y a de très bonnes femmes qui sont théologiennes. Например, есть женщины, очень хорошие женщины, которые являются теологами. Jean-Paul II insistait pour que des femmes donnent des cours dans les séminaires. Иоанн Павел II был за тем, что разрешил то, чтобы женщины давали лекции в семинариях. Il y a des femmes qui ont une vraie charisme, une vraie grâce. Есть женщины, у которых в самом деле есть харизма, у них, у которых есть благодать. De maternité spirituelle. Такого вот материнства духовного. Qui peut vraiment aider beaucoup de filles ou de garçons. Которые могут очень хорошо помочь и девочкам, и мальчикам. À grandir vers le Seigneur. Чтобы встретиться с Господом. Il y a beaucoup de charisme très féminin. Есть очень много таких харизм, типично женских, которые нам нужно гораздо больше развить в церкви. То есть это еще задание, которое перед нами стоит. Par Rome, le pape vient de nommer une femme, je ne sais plus, comme chef de dicaster. Потому что, например, сейчас папа Франциск поставил женщину руководителем одной из дикастерий в Ватикане. C'était toujours des cardinaux. А на ее месте до того всегда были только кардиналы. А теперь там женщина. Dans la délégation à l'ONU à New York, la délégation du Vatican. Например, делегация Ватикана в Нью-Йорке. Il y a plusieurs femmes qui sont là. Там в ООН, да, то есть представительство в ООН Ватикана, там много женщин. Donc c'est là où il y a cette belle complémentarité. Так что вот таким образом можно говорить о таком вот восполнении, да, то есть что мужчины и женщины на самом деле дополняют друг друга. Dans l'histoire de l'Église, il y a tellement de femmes qui ont. В истории церкви было столько женщин, которые были активны, которые играли экстраординарную роль. Regardez Mère Teresa. Посмотрите на мать Терезу. Elle avait plus d'influence dans le monde que Jean-Paul II, ou autant d'influence. У нее больше влияния было в мире, чем у Папы Римского, у Иоанна Павла II.
Il y a une femme qui s'appelle Chiara Lubich qui a Есть такая Кьяра Любич, fondé les Focolari. которая основала Фоколярия. C'est des femmes qui ont un grand rayonnement dans l'Église Она имеет огромное влияние в церкви. et que les papes écoutent. И папа прислушивается к этому влиянию. Voilà. Вот вам взаимодополняемость. Alors, Voilà. après, l'examen continue. Есть ли угроза христианству из-за мигрантов, прибывающих в Европу? Comment vous pensez? Est-ce qu'il y a une chose mauvaise à cause de migrants qui arrivent en Europe? Est-ce que c'est un danger pour les chrétientés? Très important. Alors ça, c'est une question très importante. Это, вы слышали 4 раза, очень важный вопрос. Et c'est un très grand problème Это сейчас в Европе огромная проблема, qui se pose которая все больше нарастает pour l'Europe, для Европы, et surtout l'Europe occidentale. особенно Западная Европа. Donc nous avons ces millions et millions de gens То есть миллионы людей прибывают, qui viennent, la plupart pour des raisons économiques, чаще всего они прибывают из-за причин экономических, parce qu'il y a une telle misère, une telle pauvreté потому что существует такая нищета и бедность dans tous ces pays comme le Soudan, l'Éthiopie, le в таких странах, как, например, Судан, Эфиопия или еще где-то. Et donc l'Europe leur paraît le paradis. И Европа им кажется раем. Voilà. Et donc ils affluent par millions. И они на самом деле миллионами прибывают. Alors on essaie de les bloquer. Их пытаются блокировать. Il y a des immenses camps en Libye Там, например, существуют огромные лагеря в Ливии, où ces pauvres gens qui ont marché pendant des mois et des mois люди, которые пешком туда добирались месяцами, se retrouvent prisonniers их ловят и садят вот в этот лагерь, dans ces camps. в эти лагеря точнее. Et puis vous avez tous ceux qui viennent pour des raisons politiques. А потом, к тому же, еще есть люди, которые прибывают из-за причин политических, À cause de la guerre из-за войны. en Syrie, en Irak, В Сирии, в Ираке ça devient intenable de vivre. это где просто невозможно жить. Il y a tellement de morts, de batailles. Там постоянно идут военные действия, там столько людей умирает, гибнет. Et si tu es chrétien dans ces pays, Если ты христианин в этих странах, tu as tout perdu. ты теряешь все. On a détruit ta maison, Разрушат твой дом, on a tué ta famille, une partie de ta famille. убьют твою семью или часть твоей семьи. Tu sais que tu ne pourras peut-être plus jamais revenir И ты знаешь, что ты больше никогда не вернешься сюда. là où ta famille vivait depuis 15 siècles. Ты никогда не вернешься в ту местность, в ту деревню, где твоя семья, может, уже 15 столетий живет. Tout perdu et То есть все потеряно. se trouve dans ces immenses camps de réfugiés. И поэтому это огромное количество беженцев, Voilà. Et ça va continuer. и это продолжается. Voilà. Alors, où est le problème? В чем проблема? Le problème, évidemment, en tant que chrétiens, de baptisés, nous devons accueillir Jésus en chaque réfugié. Voilà. En tant que chrétiens. То есть идея какая, что христиане, как верующие в Иисуса, мы должны видеть Христа в каждом беженце. Et partager un peu la richesse de notre pays. И нужно поделиться богатством наших стран. Voilà. On est pris de compassion et То есть нужно иметь сострадание, on veut aider ces pauvres gens qui ont tout и perdu. нужно поделиться с этими людьми, которые бедные люди, которые прибывают. Mais le problème, c'est que Но в чем проблема? un pays ne peut pas accueillir massivement par millions. Но проблема в том, что страна не может принимать массивно, то есть огромное количество людей. Parce qu'il n'y a pas de travail pour tout le monde. Миллионами нельзя принимать людей, потому что работы не хватит для всех. Il y a déjà beaucoup de chômage. Уже очень растет безработица. Comment travailler, comment nourrir. Как работать, как кормить семью?
quelques centaines de milliers, ça va, mais des millions, c'est... Несколько сотен тысяч еще, ну, Европа, может быть, потянет, но миллионами это уже не пойдет. Un pays qui est admirable dans l'accueil, c'est le Liban. Интересно, что страна самая лучшая, которая в плане принимания беженцев, это Ливан. Il y a 4 millions de Libanais Есть 4 миллиона ливанцев, et ils ont accueilli 2 millions de réfugiés de Syrie et d'Irak. и они уже сейчас приняли 2 миллиона беженцев из Сирии и из Ирака. Можете себе Ils представить? partagent tout avec eux, on multiplie les écoles pour que... И они les ну, enfants- строят новые школы, они ну, стараются в самом деле людей принять. Mais où est le problème aussi? Но где же проблема еще? C'est le problème de l'islam intégriste. Это проблема в антихристианском исламе. Parce que parmi ces réfugiés Потому что среди вот этих беженцев viennent beaucoup de musulmans intégristes прибывают очень много таких ну, радикальных мусульман, qui veulent conquérir l'Europe которые хотят захватить Европу par la population. через население. Et c'est ce qui est en train d'arriver И это то, что как раз сейчас происходит. en Belgique, à Bruxelles. В Брюсселе, например. Il y a bientôt 40% de musulmans. В Брюсселе скоро уже будет 40% населения это мусульмане. Les noms les plus donnés, Самое частое имя, которое дается, c'est Mohamed, Мухаммед Farid, или Фарид. c'est les noms musulmans. Et 50% 50% des, comment est-ce qu'on dit, dans le conseil du maire, conseil de la ville, 50% sont musulmans. Брюссель. Oui, Bruxelles. Брюссель это ведь сам отец Даниэль Аншин, бельгиец, он хорошо знает эту ситуацию. В Брюсселе сегодня половина членов городского совета это мусульмане. Pourquoi? Parce que les familles européennes, Почему? Потому что семьи европейские en Allemagne, en Belgique, в Германии, в Бельгии, ils ont juste un enfant par famille, потому что у них в лучшем случае один ребенок в семье, ou maximum 2 enfants par максимум 2. famille. Et les musulmans, А мусульмане, toute leur famille, вся семья, c'est 8, 10, 12, quelquefois 15 enfants. 8, 10, 15 детей. Et en Belgique, ils peuvent voter après 3 ans de présence. А уже в Бельгии они становятся гражданами после 3 лет присутствия. Donc vous faites le calcul, Можете посчитать. voilà. Et donc, c'est des personnes qui ne s'intègrent pas du tout dans la culture chrétienne. И при этом эти люди, которые абсолютно никаким образом не участвуют в христианской культуре, Et qui veulent vivre leur propre loi, которые хотят жить по своим собственным законам. ce qu'on appelle la charia. Закон, который называется шариат. Par exemple, Например, lapider les femmes adultères, например, забрасывать камнями тех женщин, которые схвачены за tuer прелюбодеянием. à coups de pierre. То есть убивать женщин прям вот камнями. Et à Londres, dans les quartiers entièrement musulmans, И, например, в кварталах, которые являются полностью мусульманскими, ils disent nous sommes chez nous, они говорят, мы здесь у себя, nous avons droit à nos lois у нас здесь наш закон, et pas les lois de l'Angleterre. а не закон этой страны, например, Англии или... Et donc vous voyez cet énorme danger Это, и фактически что получается? Получается огромная опасность d'une islamisation И très rapide очень быстрой исламизации Европы. et qui va détruire И эта исламизация, она уничтожит notre grande, merveilleuse culture chrétienne. огромную, прекрасную христианскую культуру. Alors on comprend que les gouvernements И поэтому мы понимаем правительство, commencent à avoir peur, потому что в правительстве боятся такой ситуации. et donc on est pris entre la peur et en même temps l'envie d'aider ces pauvres gens. Вот поэтому, с одной стороны, правительства наших стран западных боятся, но с другой стороны, каким-то образом помогают этим людям. Parce que tu ne peux pas discerner si c'est un vrai pauvre qui a tout perdu ou bien si c'est un musulman agressif. Потому что на самом деле очень сложно понять, является ли этот человек мигрантом, беженцем, который все потерял,
Или это агрессивный какой-то исламист, который хочет всех убить. Et dans les camps de réfugiés en Allemagne, В случае, например, с беженцами в Германии, les musulmans agressent les chrétiens qui sont réfugiés comme eux. мусульманские беженцы агрессивно относятся к беженцам-христианам. Et ces pauvres chrétiens Бедные qui ont христиане. déjà tout perdu, Он говорит, я все потерял. ils arrivent enfin en Allemagne Я, наконец, добрался до Германии. et dans les camps, ils sont agressés, И в этом лагере для беженцев, arrachent leurs croix. в приютах для беженцев, мусульмане срывают их кресты, обижают их. Alors vous comprenez pourquoi il faut aussi protéger nos pays, parce que nos pays, c'est toute une culture, toute une tradition. И вы понимаете, что как нужно защищать нашу культуру, нашу традицию, наши страны. Donc c'est un énorme problème. Je ne sais pas comment on va s'en sortir. Я не знаю, как Европа выйдет из этой ситуации. То есть на данный момент выход вообще не виден. Et la Biélorussie doit se protéger. Pour avoir 15 enfants dans la famille. Oui, encore mieux, absolument. Oui, oui. Он говорит, Беларусь должна себя защищать. Я говорю, наверное, чтобы детей, да, говорит, по 15 детей в семье, и проблемы не будет. On m'a dit qu'en Allemagne, il y a 40% des femmes diplômées qui ont un bon travail, qui ont de l'argent, qui ne veulent aucun enfant. Это, говорит, катастрофа. В Германии 40% женщин, которые имеют высшее образование, вообще не хотят никаких детей, ни одного ребенка. Perdu l'amour de la vie. То есть они вообще потеряли вкус к жизни, потеряли смысл материнства и вообще смысл женской жизни. Et les musulmans ont beaucoup le А у sens de la мусульман, vie. у них очень жизни выше крыши. Хорошо. Grand problème. То есть это, на самом деле, это огромная проблема. Так что... Да, конечно. Як тебе зовут? Валентин. Вы говорили, что в Индии такая проблема с много мусульман. Не значит ли это то, что мусульманство, как религия, более крепкое и более сплоченное, чем христианство? А христианство, наоборот, делает сейчас поделение. Потому что женщины не хотят иметь детей, потому что семьи становятся меньше. Peut-être, alors c'est la raison pourquoi les musulmans sont maintenant tellement forts, que l'islam c'est la religion plus forte que la religion chrétienne, parce que les musulmans ils veulent avoir les grandes familles, les femmes veulent avoir beaucoup d'enfants, Oui. les familles sont plus fortes que nos familles chrétiennes. Peut-être l'islam c'est la meilleure Eh idée. bien, alors, il y a en ce moment énormément de conversions de musulmans qui deviennent chrétiens. Мы сейчас наблюдаем большое движение обращения мусульман в христианство, Parce qu'ils sont horrifiés потому что они испуганы par tous les massacres, через все вот эти вот террористические акты, через эти массакры, les attentats вот через все вот эти вот убийства, faits par les musulmans intégristes. вот те ужасные действия, которые делают мусульмане, которые ненавидят христиан. Et donc, ils trouvent ça horrible. Это все настолько страшно. Il y en a d'autres qui lisent la vie de Mohammed et ensuite lisent l'Évangile А есть люди, которые читают жизнь Мухаммеда и потом читают Евангелие, et ils sont bouleversés par Jésus. и их Иисус просто восхищает. То есть они Иисусом очень... Alors que Mohammed est terriblement violent, il tue, Потому что Мухаммед, он убивает, он жестокий, il est un chef de guerre. он фактически как руководитель войны. Alors ils sont touchés par la douceur. И de наоборот, люди очень тронуты мягкостью Иисуса. Jésus. Il y en a beaucoup qui ont des visions, des apparitions de Jésus. И vraiment. Oui, beaucoup, oui. Intérieurement, Jésus leur apparaît. И сейчас интересное явление, что многим мусульманам Иисус лично является. Voilà. Et deviennent chrétiens. И они становятся христианами. Ils ne peuvent rien montrer, Но они не могут ничего показать, sinon ils vont être tués. потому что иначе их убьют. Quitter l'islam, c'est passible de mort. C'est Потому что condamnation. покинуть ислам – это равно смерть.
Même une maman doit tuer son enfant s'il devient chrétien. L'enfant Родители doit должны... tuer la maman si elle devient Родители должны убить своего ребенка, если он станет христианином. Дети должны убить родителей, если они станут христианами. À Jeunesse Lumière, nous connaissons un musulman converti У нас в Jeunesse Lumière, в нашей общине, есть один мусульманин, который обратился в христианство, qui a eu une vision de Jésus, которому на самом деле явился Иисус. un homme tout en blanc Мужчина в белом, qui lui dit который ему сказал: passe la rivière перейди реку et reçois le pain de vie. и получи хлеб жизни. Il ne comprend pas. Et Он ничего не понял, этот парень. un jour, il voit un évangile. И в один прекрасный день он посмотрел Je suis le Евангелие pain de vie. и читает там: «Я хлеб жизни». Et alors, son père, qui est un prince, donne l'ordre de le mettre en prison et de le torturer. Ah oui, en Irak. Его отец был одним из важных людей в Ираке, и он его бросил в тюрьму, и его там пытали, Donc, il сына. est en prison, il est torturé pour То есть он был в тюрьме, его мучили, чтобы он отказался от веры. Il ne trouve personne pour le baptiser. Tout le monde a peur de baptiser un Он не мог найти никого, кто бы его мог окрестить, потому что все боялись окрестить одного мусульманина. Dans ces pays, si tu baptises un musulman, tu dois être tué. Потому что в Ираке, если ты крестишь мусульманина, тут тебе нужно отрубить голову. Enfin, il trouve un évêque en Jordanie В конце концов, он нашел в Иордании епископа, qui le baptise en cachette la nuit. который его покрестил в тайне, ночью. Mais son père envoie ses 3 frères pour le tuer. Но отец послал его 3 братьев с Калашниковыми, чтобы убить этого брата, который стал сына своего. Il tire dessus Они в него стреляли. et s'écroule dans le désert Он убежал в пустыню. comme mort. Voilà. Et les frères l'ont tué. И братья посчитали его мертвым. Finalement, il n'était pas complètement tué. В конце концов, он был не полностью убит, а ранен. Un Samaritain l'a vu, l'a emmené à l'hôpital. Его потом завезли в больницу. Et l'hôpital a refusé de l'accueillir А больница не захотела его принять, parce qu'il était chrétien. потому что он был христианин. Maintenant, il est réfugié en France. Он потом стал беженцем во Франции. Mais miracle, Но чудо в un том, des frères Что? qui essayait de le tuer один из братьев, который хотел его убить, est devenu chrétien. тоже стал христианином. Et donc, ils doivent se cacher complètement. И он тоже должен теперь прятаться. Il y en a qui font 300 km le dimanche pour И aller à он la в воскресенье ездит за 300 километров на Святую Мессу, messe, pour que personne ne les voit. чтобы никто его не увидит и не узнает. Mais vous avez aussi des jeunes Но тоже есть молодые люди во Франции, qui deviennent musulmans которые становятся мусульманами, parce que on leur présente une religion très exigeante, потому что они видят в исламе религию очень требовательную, très sévère, очень суровую, des règles такие правила жесткие, très très strictes. очень-очень все строго. Et c'est des jeunes qui sont complètement abandonnés, И это молодые люди, которые полностью покинуты, никому не нужны, qui n'ont aucun repère, которые не имеют мира в сердце, on ne sait plus ce qu'est un homme et une femme, они не могут понять, кто он, мужчина или женщина, et donc ils sont attirés par une religion exigeante. и их поэтому привлекает религия с жесткими требованиями. Par exemple, on a des jeunes filles françaises, Jeune fille des française. jeunes filles de 14 ans, adolescentes, Например, для молодой девушки французской, 14-летней, qui sont parties en Syrie, которые приехали из Сирии, Ирака. pour faire la guerre. Ага. Oui, 500, 600 jeunes filles françaises. Voilà. Значит, 500 или 600 девушек французских поехали воевать в Сирию. Alors quand ils reviennent, la police leur pose la question, pourquoi tu es parti là-bas? Vous dites filles. Des filles Filles. de 14 ans. Девочки 14-летние поехали воевать в Сирию. И когда они вернулись, полиция у них спрашивает: Réponse, ответьте, пожалуйста. moi je vais aller au paradis. Она говорит: я хочу пойти в рай. Et j'ai vu sur les réseaux qu'en allant tuer les mécréants, les chrétiens, en allant tuer des chrétiens,
je suis sûr d'aller au paradis. И я прочитала в соцсетях, что если я убью христиан, то я пойду в рай. Une autre fille de 15 ans, elle répond, moi je veux Другая девочка 14-15 лет. Я хочу, говорит, воскреснуть из мертвых. Et en tuant des chrétiens, je suis sûr que je vais ressusciter des morts. И убивая христиан, я уверена, что я воскресну из мертвых. Elles ont raison de vouloir le paradis et la résurrection. Tous nous voulons. Но они все правы, потому что все мы хотим и пойти в рай и воскреснуть из мертвых. Et n'ont jamais rencontré des jeunes chrétiens, des jeunes catholiques И поэтому получается, что мы виноваты в том, что эти девочки не встретили настоящих католиков, настоящих христиан, qui leur parlent du paradis et de la résurrection. которые расскажут им в самом деле о рае, что такое рай и что такое Qu'on воскресенье. peut tout de même aller au paradis sans tuer des gens. Ведь мы все прекрасно понимаем, что можно пойти в рай, и для этого вовсе не обязательно убивать людей. Mais personne dans leur école n'est venu leur parler. Но никто в их школе никогда им об этом не говорил. Et puis aussi, avec ce gender dont je parlais ce matin, И то же самое с этим гендером, о котором я говорил сегодня утром. c'est plus que c'est qu'un homme et une femme. Это, то есть, что есть не только мужчина и женщина, есть Et là, что-то. dans l'islam, ils voient des hommes, vraiment hommes, А в исламе они видят мужиков, ну, реальных мужиков, avec leurs mitrailleuses, leurs barbes. да, с бородой, там, со всеми делами. Et les petites filles sont fascinées. И маленькие девочки в восторге. Ой, какой мужчина. Un homme très masculin. Очень такой маскулинный. Vous voyez, c'est... Et donc, c'est... Ну вот вам почему мусульмане такие привлекательные. Le grand problème de l'islam, c'est que la violence, Огромная проблема ислама это в том, что насилие c'est dans les gènes, c'est dans у le них в Coran. генах. Voilà. Это невозможно вытравить ничем. Tu ne peux pas changer le Coran puisque Parce que это c'est écrit par Dieu dans le ciel. А это в Коране, а ты Коран не можешь изменить, потому что он написан небесами. Так что C'est le gros problème de l'islam. это огромная проблема ислама. Теперь вопрос попроще. Mais je veux rajouter pour l'islam Еще пару слов о исламе. beaucoup de braves musulmans qui ne sont pas du tout intégristes, quand ils ont vu en France des grandes manifestations pour protéger le mariage, Но я хочу сказать в защиту также ислама, что есть много мусульман, которые, когда в 2013 году увидели эти огромные манифестации против гендера, против ЛГБТ, tout à coup ils ont dit mais même les chrétiens и они очнулись и говорят, вот это да, даже христиане sont contre toutes ces horreurs. против этого кошмара ЛГБТшного. Et pas seulement nous, Не только мы, мусульмане, parce qu'il y a un amalgame потому что в амальгаме pour les musulmans, tout ce qui est occidental, c'est chrétien. то есть, ну, короче, для мусульман все, что западное, это равно христианское. Et donc l'avortement, l'euthanasie, Аборты, эвтаназия, les enfants, tout le gender, весь этот гендер и так далее, la fabrication d'orphelins вот эти вот отбирание детей из семей, par ces horreurs, все вот эти ужасы, des mères porteuses, comme on dit. эти суррогатные матери, Les musulmans croient que c'est le christianisme. они думают, что это все христианство. Et quand enfin ils ont vu des chrétiens qui sont contre, И когда наконец они увидели христиан, которые против этого, ils sont venus participer avec les chrétiens. они пришли на эти марши, манифестации, чтобы участвовать в них вместе с христианами. Voilà, parce que c'est nos aberrations Это такая аберрация. qui provoquent l'intégrisme islamique. То есть фактически это наша пассивность, вялость, да, такая аберрация, которая провоцирует вот эту вот агрессивность исламистов. Vous tuez vos enfants, vous tuez vos personnes âgées, Вы же убиваете своих детей, вы убиваете своих стариков, vous ne savez plus ce que c'est l'homme et la femme, вы уже не отличаете, где мужчина, где женщина, vous n'êtes plus des êtres humains. вы уже больше не люди. Voilà. Et donc c'est ça qui provoque aussi cette haine de l'islam Это тоже провоцирует у мусульман вот эту ненависть к христианам contre les pays occidentaux. и против западных стран. Ну, да.
Нам это не понять, потому что у нас мусульмане белые и пушистые. Вот, а у них, конечно, все Non, ситуация très иначе. Длинный ответ, но, говорит, вопрос очень важный. Простой вопрос. Отличается ли французская молодежь от белорусской? Est-ce que vous pouvez dire différence entre jeunesse française et jeunesse biélorusse ou russe, alors jeunesse chez nous? Vous déjà parlé un peu, mais Oui, ben, pour préciser. oui, je pense que la jeunesse en France est très contaminée par tous ces virus idéologiques. Я думаю, что французская молодежь, она очень пострадала, она очень заражена и испорчена вот этими вирусами современных идеологий. Et qu'il y a beaucoup de souffrances И что очень много страдания. qui viennent des familles brisées. И очень много страданий происходит из разбитых семей. De plus en plus d'enfants Все больше и больше детей, dont les parents sont séparés, которых родители в разводе. 2 millions d'enfants qui grandissent sans aucun papa. 2 миллиона детей растут вообще без отца, то есть своего или отчима вообще без On мужчины. appelle les familles monoparentales. Это называется монопарентальные семьи, то есть семьи с одним родителем. Et donc la pauvre maman И бедная мама, qui a été abandonnée de son mari, которую бросил муж, elle doit faire aussi la fonction de l'homme. она должна выполнять обе функции, и женщины, и мужчины. Et ça fausse l'image de la féminité. И это, как сказать, делает фальшивый образ женственности, потому что женщина должна быть одновременно и мужиком тоже. Et c'est une grande blessure И это огромная рана, qui est une cause aussi de l'homosexualité. которая является причиной гомосексуальности. Des garçons qui n'ont jamais connu de père. Мальчики, которые никогда не знали отца, Voilà. Et donc, мужчины. ça fait beaucoup de blessures. И это приводит к огромным ранам. Mais avec ça, Но с этим il y a une belle jeunesse catholique есть, тем не менее, большое количество классной католической молодежи. très fervente Очень такая горящая. qui participe au rassemblement comme le vôtre. Они участвуют в таких встречах, как вот ваша встреча сейчас. En ce moment en été, il y a partout Сейчас вот летом эти встречи проходят повсюду во Франции. des festivals, des retraites Различные фестивали, реколлекции pour les jeunes, для молодежи. beaucoup, Это на самом деле много. des écoles d'évangélisation, Школы евангелизации, les groupes de prière de jeunes, молитвенные группы молодежные. où un soir par semaine, Когда молодежь собирается раз в неделю, pendant 2 heures, на 2 часа собираются, чтобы молиться. ils vont avoir l'adoration du Saint-Sacrement, У них адорация на Святейшего la Сакрамента, louange, les chants, прославление, песни, un enseignement, какая-то наука. chaque semaine. Каждую неделю. Et donc ça les aide beaucoup Это очень помогает молодежи, à être fidèles à Jésus чтобы быть верными Иисусу dans une société в обществе, qui devient païenne которое уже стало языческим et même un peu anti-chrétienne. и даже в каком-то смысле антихристианским. Voilà, donc il y a de très belles choses qui se font aussi. То есть есть и очень хорошие знаки, очень хорошая молодежь. Justement, dans notre école, c'est des jeunes qui vont arrêter pendant 1 ou 2 ans leurs études, leur travail, uniquement pour Jésus, tu vois, pour l'Église. Есть, то есть на самом деле не так мало примеров, когда молодые люди, которые учились где-то в школе или в университете, они останавливаются, прекращают свою учебу ради Христа, чтобы пойти куда-то на миссии. Ne croyez pas qu'il n'y a que des nudistes en France. Так что не думайте, что во Франции одни нудисты. Alors, ma question, J'ai oublié la question. alors, est-ce qu'il y a différence entre jeunesse française et oui, jeunesse oui. bélarusse? Mais je pense que vous avez la grâce
comme en Russie aussi, un peu Я en думаю, что у Ukraine. вас, у вас, у молодежи белорусской, как и у русской молодежи, и немножко у украинской, D'être encore protégés, bien у protégés. вас сейчас шанс, и это благодать, что вы пока в какой-то мере защищены De ce ouragan, de cette от этого, tempête от этого урагана, от этой бури, qui apporte une telle confusion. которая идет с запада и приносит такое огромное уничтожение. Vous n'avez pas des attentats tout le temps. Et donc, vous êtes une très très belle jeunesse, magnifique. Так что вы, мало того, что вы классная молодежь, красивая, прекрасная, у вас еще есть шанс, что вы защищены. Et je pense que l'Europe sera sauvée justement par les pays de l'Est de l'Europe. И поэтому я абсолютно убежден, что Европа будет спасена странами с Восточной Европы. То есть не Западная Европа спасет Европу, Voilà. а, La Hongrie, par exemple, например, Венгрия, la Lituanie, la Slovaquie, Литва, Словакия. très catholique, Это страны, где на самом деле есть Biélorussie, la Russie. Беларусь, Россия. Vous êtes encore la partie saine, У en вас, bonne у santé. вас пока что еще часть мира, где вы живете, у вас пока что есть еще здравый смысл. Это такое, знаете, как сказать, здоровая часть Европы. Bon, merci. Tu veux rajouter quelque chose? Marie-Claude est content. Content. Возможен ли упадок христианства? Est-ce que c'est possible que Église chrétienne, Église catholique, va chute? Alors, est-ce que c'est possible la chute de chrétienté? De la chrétienté? Oui. Non, ça c'est impossible. Нет, это невозможно. Parce que Jésus a promis Иисус пообещал à son Église своей церкви, qu'elle serait victorieuse что она будет победительница. des portes de l'enfer. И она победит врата ада. Tu es Pierre, sur cette pierre je bâtirai mon Église. Ты, Петр, на этом камне я построю свою церковь, и врата ада ее не одолеют. Et les forces du mal ne pourront rien contre elle. Да, силы ада ничего не могут сделать против церкви. Mais il peut y avoir des moments, Но, конечно же, есть моменты. il y a comme des saisons dans l'Église. Это, знаете, как времена года в Vous церкви. avez des endroits, je vois en France, où l'Église est très très fervente. Например, я вижу даже у нас во Франции места, где церковь очень-очень живая. Je dirais des lieux de printemps. И я могу сказать, что это такие места, где идет сейчас весна церкви. Et vous avez d'autres endroits, А есть другие места, surtout les petites paroisses de campagne, особенно маленькие сельские парафии, où c'est vraiment l'hiver. там, где зима. Alors, vous n'avez pas de montagne en Biélorussie, У вас в Беларуси нету гор, mais dans les pays de montagne, но в странах, где горы, on voit dans la vallée le printemps, например, в долинах уже весна, toutes les fleurs, все в цветах, les arbres fruitiers, там fleurs. фруктовые деревья, цветы. Et plus on monte, А потом ты поднимаешься выше, plus c'est encore l'hiver. а и там наверху еще зима. Il y a encore de la neige et de la glace. Там лед и снег. Et pendant 2 mois, vous avez les deux en même temps. И вы можете, просто проехав несколько километров, попасть из весны в зиму. Alors, il y a des régions de l'Église qui peuvent traverser en hiver, И поэтому вот эти вот как регионы в церкви, то есть в каких-то есть зима, et d'autres qui vivent toute une Pentecôte nouvelle. а в других там в самом деле Пятидесятница и красота, весна и все в порядке. Bon, en Afrique, il y a chaque année des millions de gens qui deviennent chrétiens. В Африке каждый год миллионы людей становятся христианами. Vous avez des régions où les séminaires sont pleins, craqués. Регионы есть там, где семинарии битком забиты семинаристами, то есть что просто трескаются уже от желающих пойти стать священником. Donc il faut travailler pour que le printemps, la Pentecôte, Поэтому нужно работать для того, чтобы вот эта вот весна, чтобы эта Пятидесятница, soit victorieuse de l'hiver. чтобы она победила зиму. Voilà. C'est Jean de la Croix, un saint espagnol, Это знаменитый Иоанн от Креста, знаменитый испанец, он об этом dit que говорит. régulièrement,
le vent chaud de l'Esprit Saint Он говорит о том, что регулярно горячее дыхание Святого Духа vient faire fondre la glace растапливает лед, et apparaissent toutes les petites fleurs. и появляются цветочки. Voilà. Вот. Так. Encore. Так. Были ли такие моменты в вашей жизни, когда вы сомневались в вашей вере? Как вы с этим справлялись? Est-ce qu'il y avait les moments dans votre vie quand vous avez douté dans votre foi, alors les crises de votre foi? Comment vous avez passé ça? Eh bien, écoute, par pure grâce du Seigneur, Это чистая благодать Божья. jusqu'à présent, До сих пор ça ne m'est jamais arrivé. со мной такого никогда не случалось. Il n'y a jamais eu de doute, У меня никогда не было сомнений, ni même de doute sur l'appel par Jésus. и у меня не было никогда сомнений в призвании Иисуса. C'est une évidence, c'est une certitude Я абсолютно убежден, что я призван и что я делаю то, что должен был que le делать. Seigneur peut me réserver une grande épreuve intérieure. Но я не исключаю того, что в моей жизни может случиться огромное внутреннее испытание. On appelle la nuit de la foi, Так называемая ночь веры, comme pour la petite Thérèse pendant о которой говорит un маленькая an et Тереза. demi. Un an et demi. Как у маленькой Терезы, дитятка Иисус, 1,5 года была ночь веры. Et du coup, Thérèse, plongée dans les ténèbres intérieures, То есть она погрузилась в такую внутреннюю темноту, elle offre au Seigneur toutes les lumières qu'elle a perdues pour que d'autres trouvent la lumière. и она охверовала Богу весь тот свет, который она потеряла, чтобы другим людям этот свет засиял. Il me semble que aussi Mère Thérèse a eu... Oui, 50 ans, Mère Teresa. Да, то есть я вспоминаю, что мать Тереза Калькутская, она 50 лет не чувствовала Бога. То есть это, вот это кризис, мама, не горюй. Да, то есть 50 лет. То есть отец Даниэль говорит, что у него все в порядке, что он всегда чувствует присутствие Бога, и он никогда не усомнился в своем призвании. Très mystérieux. Но он говорит, это на самом деле огромная тайна. Bon. Alors, как вы отдыхаете, и если, или возможен ли отдых без веры? Comment vous reposez? Comment? Vous reposez. Reposer. Reposer. Et est-ce que, est-ce que c'est possible avoir un repos sans foi, sans la foi? Ben, je me repose tout le temps, tout le temps. tout le temps. Вы же посмотрите, я все время отдыхаю. Non, je me repose. J'ai des temps en ermitage, tout seul, avec le Seigneur. У меня есть, как вы видели, такой маленький домик. Он называет это Эрмитаж, но по-нашему это такой скит, да, то есть такая пустельня. И там я провожу время с Господом. L'été, quand l'école est fermée, j'essaie d'avoir un mois au moins en ermitage. Tu vois, И летом, когда наша школа закрыта, я стараюсь, чтобы у меня был 1 месяц, который я мог бы провести вот на пустельне. Mais c'est un repos laborieux, travaillant. Но это такой отдых, такой трудолюбивый, J'écris des livres, потому что, как вы знаете, я пишу книжки. déjà 75 livres. 75? 75. 75 книжек я уже написал. Voilà. Alors c'est beaucoup de travail. Так что... Он говорит, что Мари Клод, он пишет, по старинке еще вручную, вот, а Мари Клод это на компьютер переписывает. Saisir sur ordinateur. Так что если бы не ее компьютер, я говорю, ничего бы этого бы не было. Voilà. Et encore une des questions. Alors, Что сейчас мешает молодежи прийти к Богу? Comment vous pensez? Qu'est-ce que maintenant empêche pour les jeunes aller vers Dieu, arriver vers Dieu? arriver vers Dieu. Alors, les obstacles. Quels obstacles vous voyez? Les obstacles. Les obstacles. Ben, souvent, il y a des gens, des jeunes qui ne se posent aucune question spirituelle. Ils sont contents du matériel.
Ils ont une vie confortable. Я думаю, что главная проблема это в том, что есть куча, сейчас очень много молодых людей, которых все устраивает, которые не задают никаких духовных вопросов, которые довольны своим материальным положением и стремятся только к деньгам. Ce que Jean-Paul II appelait l'apostasie silencieuse. И это Ян Павел II назвал это тихой апостазией, то есть тихим отказом от веры. De l'homme qui se croit comblé, qui se croit heureux. Если человек считает, что он полон, что у него все в порядке без Бога. Et donc leur âme, qui est faite pour l'infini, pour l'éternité, elle étouffe, elle est comme étranglée en eux. Вот, и поэтому вот все величие, которое Бог для нас приготовил, Он на это все закрывается. La vie matérielle leur suffit. То есть таким людям достаточно только материальная жизнь. Et c'est là il faut faire comme Jésus avec la femme de Samarie, éveiller sa soif spirituelle. И поэтому нужно сделать так, как Иисус сделал женщине-самаритянке. Пробудить жажду духовного. Et ça, nous pouvons beaucoup aider des jeunes qui sont tellement enfoncés. И поэтому мы очень многое можем помочь тем людям, тем молодым людям, которые погружены вот в эти вот материальные заботы. Mais souvent, le Seigneur se sert quelquefois d'épreuves. Но иногда бывает так, что Господь использует какие-то такие испытания, Maladie, например, болезни d'un accident, или какие-то происшествия, аварии, ou de la mort de quelqu'un que j'aime beaucoup, смерть кого-то любимого. parent. Alors là, ça fait comme une secousse. И человек в какой-то момент очнется. Et souvent, le Seigneur passe par là. И таким образом Господь входит в жизнь таких людей. Par exemple, il y a beaucoup de conversions dans les prisons. Поэтому очень много происходит обращений в христианство в тюрьме. Alors, dans les prisons, il y a le meilleur et le pire. Потому что в тюрьме есть лучшее и худшее. Il y a des gens qui deviennent encore plus violents Потому что в тюрьме люди либо становятся еще более жестокими, et d'autres qui découvrent Jésus либо те, которые открывают Иисуса, et qui vont vivre en prison avec une grande vie de prière. и которые ведут в тюрьме молитвенную жизнь с Библией и так далее. Et en temps de guerre, il y a beaucoup de conversions aussi, Да, так что parce que tout à coup on pendant réfléchit guerre, oui. en temps de guerre. Во время войны тоже очень много обращений к христианству, в веру. Voilà. Alors, matérialisme, c'est la situation la plus dangereuse. D'accord. Matérialisme. Le matériel qui étouffe, qui, tu vois, qui... То есть, суммируя, то есть вот эта вот забота о материальных благах, материализм такой практически, он это самая опасная вещь, потому что он в человеке тушит желание Бога. У нас осталось 1, 2, 3, 4, 5, 4 questions. Как распознать свое призвание? Comment nous pouvons lire notre vocation? Comment nous pouvons discerner notre vocation? Grande question. Это огромный вопрос, сложный. Je crois que c'est très important d'essayer d'avoir un père ou une mère spirituelle. Ага. Encore il y a question sur ça. Ah, c'est la question. То есть тут получится, что он ответит на два вопроса, потому что есть тут еще вопрос, нужен ли духовный отец каждому и как его выбрать. Отец Даниэль начал с этого как раз момента, он говорит, я думаю, что каждому нужен духовный отец. Au moins un accompagnateur. Как минимум аккомпаниатор, то есть как сопутствующий, да, то есть человек. La différence entre une mère spirituelle et une accompagnatrice, А разница между вот матерью духовной и вот такой, я даже не знаю, как это перевести, аккомпаниатрисой, да, то есть тот, кто аккомпанирует рядышком, который при человеке. c'est la différence entre un médecin et une infirmière. Это разница как между врачом и медсестрой. Alors, peut-être je ne trouve pas une vraie mère ou père spirituel, mais je trouve... Может быть, например, мне не получается найти настоящего отца духовного или мать духовную,
я найду хотя бы вот какого-то такого вот сопутствующего человека. Подскажите слово правильно, я не могу подобрать слово. un frère et une sœur aînés То есть старшего брата в вере или старшую сестру в вере, qui peut me suivre, que je vois которым знает мою жизнь, chaque mois, par exemple, с которым я советуюсь каждый месяц, к примеру, connaît который меня знает, et qui peut m'aider à discerner который может мне помочь различить ce que Jésus attend de moi. то, что Иисус ожидает от меня. Parce que Jésus est très timide, Потому что Иисус, Он очень несмелый, il ne s'impose pas. Он не навязывается. Et c'est comme un jeu, on appelle ça en français, le signe de piste, tu sais. Et tu n'as pas ça. C'est des petites lettres comme ça que tu trouves sous une pierre et qui te dit où aller. Ага, это как квест. Это как квест, который у вас вчера не получился. Когда вы где-то под камушками находите какие-то маленькие записочки, где тебе нужно говорить, ну, теперь нужно идти следующий шаг. Alors le Seigneur nous conduit comme ça. Par И нас Господь вот таким образом ведет, как квест, да, то есть следующий шаг, еще один шаг. То есть Он не говорит сразу весь путь, то есть Он говорит по Puis шагам. poser la question à Jésus dans la prière. И поэтому, если мы ставим вопрос Иисусу в молитве, Seigneur, est-ce que tu m'appelles à Господь, Ты меня зовешь? te consacrer toute ma vie Ты хочешь, чтобы я тебя посвятил всю свою жизнь? dans le sacerdoce ou la vie religieuse? Как священник или как монахиня? Ou est-ce que tu m'appelles à me marier? Или ты хочешь, чтобы я женился или вышла замуж? Si tu m'appelles à la vie religieuse, dis-moi où. Если ты хочешь, чтобы я стала монахиней, скажи, пожалуйста, где? Si c'est le mariage, mets sur ma route Если это супружество, le garçon ou la fille поставь на моем пути моего будущего супруга или супругу, que tu prépares pour que je devienne une sainte. un того saint. человека, которого ты приготовил для меня, чтобы я стал святым или стала святой. Vous priez d'avance pour votre futur mari, votre futur И поэтому имеет épouse. смысл молиться заранее за вашего будущего мужа или вашу будущую жену. Et même s'il y a un temps de brouillard, vous ne voyez pas И clair, если вы даже находитесь в тумане и не видите ясно, vient le moment où le soleil va se lever. поверьте, будет такой, рано или поздно будет такой момент, когда этот туман будет разъясниться и появится солнце. Mais c'est très beau de rester un moment de la jeunesse tout disponible. И поэтому очень хорошо быть во время молодости таким, быть в доступе, да, то есть быть доступным. Seigneur, fais de moi ce qu'il te plaira. Господь, делай со мной то, что тебе понравится. Oui, voilà. Это главное. То есть ответ такой: быть доступным, быть доступным Божьей ласке. Après, Bon. Vous avez répondu deux questions à ensemble. la fois. D'accord. À la fois, parce que c'était la deuxième Oui. question, bien. c'était sur le Père spirituel. Alors après, il reste encore trois. Но остаются простые вопросы. Как вы любите молиться? Quelle prière est votre prière préférée? Comment vous aimez de Alors, prier? ma prière préférée, c'est le nom de Jésus. Моя любимая молитва – это имя Иисуса. C'est répéter tout le temps Jésus, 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 Jésus. Я все время повторяю Иисус, Иисус, Parce que Иисус. son nom apporte sa présence. Потому что Его имя, оно приносит Его присутствие. Mais je demande à l'Esprit Saint Я прошу Святого Духа de me donner, de dire le nom de Jésus, comme Marie disait le nom de Jésus. И при этом я прошу Святого Духа, чтобы Он научил меня произносить имя Иисуса так, как это имя произносила Мария. Par exemple, si j'ai un temps d'une heure de prière personnelle, Например, если у меня есть час на мою личную молитву, ou que je marche dans la forêt pendant une heure, например, я час иду по лесу, молясь. alors les premières minutes, Первую минуту je dis Marie, Jésus, Marie, я говорю Jésus. Мария Иисус, Мария Иисус. Après, je laisse Marie de côté. Потом я Марию так в сторонку. Avec Marie, je vais répéter И я с Марией повторяю des petites phrases très très courtes. очень короткую фразу. Jésus mon amour, Jésus mon amour, Иисус моя любовь, Jésus ma joie, Иисус моя радость, Jésus tu es beau, Иисус ты прекрасный, Jésus merci, Иисус спасибо, Jésus miséricorde. Иисус милосердный. Mais répétez chaque fois, 50 fois ou 100 fois, Но я повторяю это много раз, 50 раз или 100 раз, pour que ça pénètre. чтобы это как бы проникнуло в меня. Et puis après,
je vais directement au Père. И я тогда, после этого, я говорю прямо Отцу. Je laisse Jésus prier son Père en moi. Позволь, чтобы Иисус и я, мы вместе молились Отцу. Je vais dire, Père, tu es amour, Père. Я говорю, tu es Отец, beauté. Ты любовь, Отец, Ты красота, прекрасный. Et après 3/4 d'heure comme ça, И после минут 45 вот таких вот, le dernier quart d'heure, последние 15 минут, en marchant dans la forêt, идя в лесе, в eh лесу, bien, je vais prier pour les gens. я молюсь за людей. Par exemple, je vais prier pour la Syrie, qui est en guerre. Например, я молюсь за Сирию, которая в войне. Jésus, Syrie, Jésus, Syrie. Я говорю, Иисус, Сирия, Иисус, Сирия, Jésus, Irak, Jésus, Иисус, Ирак, Jésus, Biélorussie. Иисус, Jésus, Беларусь. voilà. Ou bien pour les personnes. Или за каких-то людей. Tu comprends, je vais dire Jésus, Martha, Jésus, Martha. Я Jésus, могу сказать Martha. Иисус, Марта. Pendant 100 fois. И так 100 раз. Après, Jésus me dit, d'accord, je Потом, m'occupe de Martha. потом говорит Иисус, ну я понял, уже да, хорошо, Марта, я понял. Et puis je dis un autre nom, Потом Piotr, я могу другое имя, например, Петр. voilà, Petre, voilà. Et ça suffit, parce que Jésus sait ce qu'il faut faire. И этого достаточно. Иисус ведь знает, что нужно делать. Ou bien Jésus, les familles, Jésus, les familles. Или Иисус, я говорю, Иисус, семьи, Иисус, Jésus, les семьи. enfants, Jésus. Иисус, дети. Jésus, les musulmans, Иисус, мусульмане. convertis, les musulmans, Наверни мусульман. avec le nom de Jésus. Все с именем Иисуса. Parce que dans ton cœur, Jésus est tout le temps en train de prier son Père. И таким образом Иисус будет молиться вместе с нами Отцу. Même quand tu n'y penses pas. Даже о том, когда мы об этом не думаем. Quand tu longes une rivière en voiture, Когда ты переезжаешь речку на машине, le bruit du moteur звук мотора, t'empêche d'écouter la musique de l'eau. звук мотора мешает тебе послушать музыку воды. Alors tu arrêtes la voiture, И ты останавливаешь машину, éteins le moteur выключаешь двигатель, et tu entends cette petite musique de l'eau. и ты тогда слышишь эту маленькую музыку C'est la воды. prière. И вот это вот молитва. Mais quand tu reprends la voiture, Но когда ты снова садишься в машину, l'eau, elle continue de... ведь вода же, она по-прежнему продолжает течь. Elle ne s'arrête pas. Она не останавливается. Même si tu l'écoutes pas, elle continue. Voilà. Даже если ты ее не слышишь, она-то продолжает. Она знает, что нужно Même продолжать. quand tu ne pries pas explicitement, Et даже Jésus, lui, il continue tout le temps. И даже когда ты уже напрямую не молишься, то Иисус сам продолжает молиться в тебе. Et un jour, j'ai dû être opéré de l'appendicite, une opération. Однажды, когда мне нужно было быть оперированным аппендицит, Et les infirmières m'ont dit après, и медсестра мне сказала потом, tu étais très ennuyeux parce que tu disais tout le temps Jésus, Jésus, Jésus. ты был ужасно утомителен, потому что всю операцию ты говорил Иисус, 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 хотя он был в отключке. Et tu pourrais varier un petit peu. Вот. Причем, что ты немножко там видоизменял, говорит, но он постоянно говорил Иисус. Et c'est comme ça que j'ai varié un peu. Jésus, mon amour. И поэтому я немножечко видоизменяю. Иисус, моя любовь, там, и так далее. C'est tout simple, tout Это на simple. самом деле очень просто. Tout le monde peut vivre ça. Каждый из вас может так молиться. Encore une question. Мне больше всего этот вопрос понравился, честно говоря. Такой опыт молитвы. Dernière question. Oui. Последний вопрос. Как справляться с жизненными трудностями? Comment supporter les difficultés dans la vie? Les problèmes. Mais oui, mais je pense que c'est avec Jésus, parce que c'est Jésus qui nous donne la force et la grâce d'offrir nos souffrances. Иисус дает нам силу и благодать жертвовать наши страдания, De les unir à sa passion чтобы соединить их со своим страданием, pour que mes souffrances aident Jésus à sauver le monde. чтобы через вот эти вот страдания помочь Иисусу спасти мир. Et donc c'est des souffrances qui sont comme transfigurées.
И это страдания, которые преображают человека, освещают его de l'intérieur. изнутри. Je ne subis plus, je subis, mais j'offre. Я как бы не прогибаюсь под страданиями, под трудностями, но я их жертвую Иисусу. Et ce n'est possible que si j'ai cette relation amoureuse avec Jésus. И таким образом я вхожу в такие любовные отношения с Иисусом. Oui. On voit bien dans les hôpitaux, même les médecins, les infirmières, ils voient une différence. И в больницах врачи, медсестры, они видят разницу. Entre celui qui n'a aucune religion et Человека, который вообще ни во что не верит, écrasé par la souffrance, и его страдание просто раздавливает. et celui qui l'offre, qui prie. И наоборот, того, который свои страдания жертвует Иисусу. Il y a une paix dans le cœur. В его сердце мир, все в порядке. Il faut demander cette grâce. И вот эту благодать нужно просить. Encore une question. Alors moi je vais terminer avec une question qui n'a pas été posée. Я хочу закончить вопросом, который вы не поставили. Une question très très délicate. Вопрос очень-очень деликатный. C'est celle de l'homosexualité. Вопрос гомосексуальности. J'en ai pas parlé ce matin parce qu'il Я об этом не говорил утром, n'y avait pas le temps, не было времени на это. mais c'est une très très grande question aujourd'hui Это сегодня это огромный вопрос, parce que, comme nous l'avons vu ce matin, ce n'est pas dans la lumière de Dieu, dans le plan de Dieu. как мы понимаем, этого не было в планах Божьих. Et l'homosexualité entraîne beaucoup de souffrance intérieure, И гомосексуализм, оно внутренне людям приносит огромное количество страданий, de frustration, фрустрации, parce qu'il n'y a pas l'altérité, la différence, потому что люди не видят разницы между полами, et il n'y a pas la fécondité. нету плодности. C'est pour ça que les personnes И поэтому тот человек, qui sont foncièrement homosexuels который погружается в эту гомосексуальность, désirent он хочет, жаждет, avoir tout de même des enfants, он хочет, чтобы у него были дети, donc on va faire des fabrications d'enfants avec он прибегает к ЭКО, чтобы сделать детей, les mères porteuses, используя суррогатную мать. ils vont désirer le mariage Они хотят супружества, parce qu'il y a comme un besoin tout de même d'être fidèles. потому что у них все равно остается вот это желание быть верными друг другу. Et tout ça, c'est faux, ça sonne faux. А это все на самом деле, Ce ne это sont pas leurs vrais неправда. enfants. Это не настоящие дети. Et donc il y a une frustration И très в человеке profonde. возникает очень глубокая фрустрация. Mais il arrive que des enfants qui, par exemple, n'ont jamais connu de papa, Бывает так, что, например, дети, которые никогда не знали отца, vont devenir homosexuels parce qu'ils recherchent un papa Et qu'ils n'ont jamais eu. и они становятся гомосексуалистами, чтобы найти таким образом папу, отца, которого в их жизни не было. Mais ce qu'on ne dit jamais, Но то, о чем никогда не говорится, c'est qu'il y a beaucoup de maturation, de guérison. что очень часто случается исцеление. Parce que souvent, l'homosexualité, c'est un blocage psycho-affectif А это бывает на самом деле очень часто такая блокировка психоэмоциональная dans notre enfance, в нашем детстве. entre autres parce qu'on n'a jamais fait l'expérience de l'admirable complémentarité chez les parents. Потому что мы никогда не видели вот этого взаимодополняемости между нашими родителями. Donc l'image de la féminité est faussée, l'image de la paternité Потому что сейчас фальшивый образ материнства, женственности и est отцовства, faussée. и Il y a une perturbation. все это потеряно. Voilà. Mais quand des jeunes comme ça deviennent vraiment chrétiens, Но когда такие люди становятся в самом деле христианами, qu'ils vont vivre ce qu'on appelle une guérison intérieure когда они переживают то, что называется внутренним исцелением de toutes ces blessures, от своих ран своего детства,
quand ils vont découvrir, когда они находят, par exemple dans une école d'évangélisation, когда они находят, открывают, что есть, оказывается, школа евангелизации, toute la beauté и они открывают всю des красоту, personnes de l'autre sexe, красоту другого пола, людей другого пола. le garçon, pour la première fois de sa vie, va découvrir la grâce spécifique des filles, des Например, мальчик может впервые осознать в полной мере всю благодать и особенную грацию женщин, девушек. femmes. Ils vont comprendre cette belle harmonie. Они понимают вот эту вот прекрасную гармонию между Et полами. il y en a bon nombre qui dépassent ce blocage de И если есть l'homosexualité добрая воля у этих людей, они могут перескочить через этот блок гомосексуальности. et retrouvent leur maturité affective. И таким normale. образом они получают снова свою зрелость, такую эмоциональную зрелость, становятся нормальными. Et ça, c'est une chose qui n'est presque jamais dite. И об этом, к сожалению, почти никогда не говорится. Dans notre école, j'ai vu quelquefois, В нашей школе, pas très souvent, mais ça в нашей arrive, супольности бывали ситуации. un garçon qui arrive avec ce problème Мальчик, который приходил с гомосексуальными проблемами, et un an après, c'est fini. и год спустя это заканчивалось. Voilà. Et il ne faut jamais, jamais dire c'est génétique, c'est irréversible. Никогда нельзя говорить, что это генетическое, это нельзя исправить. C'est une blessure affective Это просто рана, que le Seigneur эмоциональная рана, которую peut Господь guérir. может исцелить. Voilà. Et c'est pour ça que cette affaire de mariage homosexuel, c'est quelque chose d'horrible. И поэтому вот это вот то, что у нас в Европе разрешают гомосексуальные браки, это ужасно. C'est effroyable. Parce Это на que самом деле отвратительно. c'est les enfants qui vont souffrir, Это дети, которые будут страдать от этого. être obligés de dire papa Он должен будет говорить папа à une jeune fille, девушке, ou dire maman à monsieur barbu. или говорить мама мужчине с бородой. C'est une chose épouvantable. Это ужасно. La Biélorussie a raison de ne pas И vouloir Беларусь, слава Богу, пока этого не имеет, и вы правы, что вы не хотите этого, cette aberration. этого безумия. Mais il faut être plein de compassion, de compréhension Но мы должны относиться, на самом деле, с сочувствием и pour с ceux qui peuvent avoir ce problème тем людям, у которых такие проблемы, et les aider и justement помогать им найти Христа, à dépasser чтобы перескочить вот эту вот свою, ce blocage psycho-affectif. эту психоэмоциональную блокаду. Encore, il y a question. Qu'est-ce qu'on peut faire si un homme il ne veut pas dépasser cette blocade? Ah ben ça, Est-ce qu'on peut faire ça sans Christ? tu peux jamais forcer la liberté de quelqu'un. Мы никогда не можем нарушить свободу кого-либо, если человек не хочет. Tu peux lui proposer ce que tu ne veux pas, Можно человеку предлагать, но tout un cheminement, то есть встать на этот путь исцеления, guérison intérieure. внутреннего исцеления. Mais si lui ne veut pas, tu ne peux que prier pour lui. Если человек не хочет, ты можешь за него только молиться. Mais il y a des œuvres comme des associations comme Courage aux États-Unis, Есть в США такая ассоциация, называется «Мужество», Courage, qui ont aidé beaucoup которые очень много помогают de personnes homosexuelles. тем, которые хотят порвать с гомосексуализмом. À mûrir, Для того, чтобы просто стать зрелыми личностями, à se rééquilibrer. дозреть. Et c'est là où on voit quand on touche à la famille, eh bien ça entraîne des déséquilibres. Вот, потому что всегда, это всегда хорошо видно по семье. То есть какая была семья и какие результаты этого. C'est pour ça qu'il faut tellement travailler pour nos familles de demain. Поэтому вы сегодня должны очень много работать над вашими семьями завтрашними. То Même есть, si toi tu as souffert, даже если ты dans ta пострадал, famille, очень много пострадал в своей семье, que tes parents sont peut-être séparés, может быть, твои родители в разводе, tu as beaucoup souffert, может быть, ты страдаешь от этого. eh bien tu vas te venger, si je puis dire, И en disant moi je vais tout faire ты тогда должен сказать, что я сделаю все возможное, pour que mes futurs enfants, чтобы мои будущие дети
ne souffrent pas не страдали так, des souffrances que moi j'ai souffert. как страдала я или страдал я. Et donc je veux leur donner Я хочу им дать родителей, которые в самом деле глубоко любят друг друга, pour sécuriser чтобы детям дать безопасное пространство, et permettre l'épanouissement de mes futurs enfants. и чтобы мои дети могли на этом, от этого выиграть. Et c'est en veillant sur la qualité de mes relations amoureuses aujourd'hui И это и то, в каких отношениях влюбленности я сегодня состою. que je travaille pour le bonheur. Это очень важно, чтобы я помнила при этом, что я работаю над будущей своей семьей. Voilà, ça c'est très beau. Но вот это очень красиво. C'est très beau. Это очень красиво. Beau, voilà. Amen. Амен. J'ai réussi l'examen. Отец сказал, я, по-моему, сдал экзамен.